Всех приветствую себя на канале. У нас дожди шли. Сегодня выдался день, хоть и пасмурный, но без дождей. Ветерок вот присутствует небольшой. Так, не знаю. Порывы бывают такие довольно-таки существенные. Ну так, в среднем ничего, нормально. Закралась идейка пострелять на 40 метров с упора. Меня просили на 50, на 50 пока не получается. Вот 40 метров с упора. Ну, такая у нас погодка. Поставил вот такую мишеньку. Ну, попробуем синий кружочек пострелять. Вторая камера тоже стоит. Запускаю. Поехали. Пуля 0,57. Пойдем посмотрим, что у нас получилось. С винтовки не стрелял. Ну, с девайса, как говорится, не стрелял. А сколько получается? Дня 2. Поэтому сейчас глянем, какие результаты. Что, куда. Скажем, вот они. Здесь 4 сантиметра на 2,5. Большеватый. Давайте сейчас попробуем сюда пострелять. Есть ветерок, и получается вот растягивает кучку немножко. Заметно, да? Что и тянет ветер боковой.
Поэтому и тянет. Я вроде как старался, чтобы не сильно как бы пропускать порывы, но так получилось. Давайте сейчас попробуем сюда еще. Все, как приду, включусь. А сейчас попробую с поправочкой стрельнуть в синий круг. Рядышком. Ну, пойдемте глянем, что у нас получилось. Так, ну смотрите. С порывами ветра у нас как бы две группки, да, образовалась. Одна вот 1,7 сантиметра, если вот. И вот получается, если по высоте сколько, ну 3-4 там. А вот здесь получается, вот я стрелял по кружку, поэтому в кружок я попал, ну скажем, 2 раза, да, и третий вот походу рядом, наверное, был. Ну это с поправками. 1 мил поправка получается вот на 1 мил, оно бьет правее. Вот сколько мил получается? 5 сантиметров на такой дистанции. И получается на 1 мил сместился. Ну вот и здесь тоже вот группа.
3 сантиметра. Но опять же повторюсь, это порывы ветра есть. И вот получается растягивает ее по ширине, по ветру, как получается. Ну вот и здесь, если тоже, наверное, потому что здесь ветер не скажешь, он меняет направление не сильно. Но все равно вот получается одна группка, вторая и третья. Посетила меня мыслишка стрельнуть по пузыречку с кремом с рук. Попробуем. Попадание. Стреляем на кучность. Присутствует небольшой ветерок. Пули по весу не подбирались. С коробки как шли, так и идут, как говорится. Сейчас посмотрим, что у нас получилось. Ну и вот получается вот такая ситуация. Здесь две пульки, тут и один, ну скажем, отрывом будем называть его, да? И вот получается пули, видать, по весу сформировались. Вот здесь группка и здесь. Сейчас померяем линейкой.
Ну вот и получается, если с отрывом 4 сантиметра. Эта грубка получается сколько здесь? 1,5 сантиметра. Ну, это если вот это вот. Ну, если вот эти 3,5. Ну, если с этим вот отрывом 3,5. Ну, здесь вот, же говорю, видно, на две части разделились грубки. Еще хотелось бы сказать пару слов о доработках. Вот я сделал себе такую приспособу. Вот. Ну, вытачивают там деревянные какие-то делают. Я нет. Я взял трубу 20-ю. Забил туда по диаметру чопик, можно так сказать, да? И посадил все это на герметик. Прекрасно оно сидит. Саму шпильку посадил на клей. Здесь вот наждачку прикреплял для шлифовки дна компрессора. Садил ее не на клей, а на термоклей. Термопистолетом на термоклей. Легко ножом срезать без проблем. Легко одевать. Там 2 минутки, и там, грубо говоря, нагревается, и все чики-пики держится. И тут то же самое, вот все на термоклее. Вот я шлифанул дно компрессора. Оно было, ну, хоть и таким вроде нормальным, там все блестящее было, но нужно было, как говорится, проверить ради эксперимента. Компрессор, говорю сразу, был у меня там сияющий весь, никаких проблем не было. Но мне именно тот факт нужен был, что дает шлифовка компрессора нанесения хона. Я брал 1000-ную наждачку. Сюда вырезал полосочки и закладывал между кожаной вот этой вот вставочкой, да, и шлифовал. Вначале дно компрессора шлифовал, дно компрессора долго шлифовал. Скажу честно, наждачку, это 140-я, по-моему, менял ее не знаю сколько раз. Раза 3, наверное, 4. Где-то так. Пока сошлифовал полностью, ну, чтобы гладенькая была. И хон нанес полностью от начала до конца. Ну, я не стал это снимать, это все есть, ну, как бы. И сделал себе вот такую приспособу для шлифовки манжеты. Потому что манжеты, бывает много манжет, которые слишком тугие. И вот шлифую я манжеты вот такой штукой. Никакие токаря не нужны. Нужен, как говорится, наждачный круг дома. Подбираете вот болтик, я не знаю, вот такой вот нашел. И сделал такая штукенция. Мне все интересно было, я пытался найти, что же дает хон. Какой прирост скорости, да? И могу сказать, значит, подгонка манжеты и шлифовка вот этого вот компрессора дает, ну, по крайней мере, у меня. Если было, я стрелял предыдущие 151 на 25 метров. Тут это я шлифанул. Сейчас получается, покажу, какая скорость. Вот, значит, что получилось. Повторяемость, видите, какая? Меньше полметра в секунду. Так что не обязательно гнаться за мощностью пружины. Пружину по мощности одна и та же, в общем, все одно и то же. Это всего лишь навсего устранение лишнего трения, скажем так. Вот дает такой результат. 151 и вот такой результат.
Все, всем добра, всем удачных, метких, точных выстрелов. Пока.